bascule là et on repart dans l'autre sens. Я D'accord. снова вот Окей. решила вам записать прямо на Tu fais это, marche avant. на свой Marche разговор. clignotant à gauche. Видите, на вот я gauche. уже Я опять училась tourne, назад tourne, разворачиваться, то tourne, есть на, делать на, туда, назад, Et stop. Oh, stop. переключать. В общем, для меня все Ça это va. интересно. Et ça, là, Дала reculer. задание моему Reculer. монитору тоже Tourne vers la droite. посмотреть, сколько Руль будет стоить ici? такая вот En fond машина, à droite. этот Ah, tu m'as dit Hyundaiчик, oui. Dis à droite et après tu подержанный. recules. Voilà. Понятное C'est bon? дело, Voilà. что не И новый, а начало. подержанный. Узнала у него, да, действительно, это Stop. неважно, Maintenant. сколько ты Marche avant. водишь, вот такую машину автомат Et clignotant. можно водить любого, ну, Tourne. D'accord. хоть большую, хоть маленькую. В общем, это, что я хочу сказать, спасибо Танюше, спасибо, что у меня Ага. есть такие вот эти Je pouvais подписчики, quelquefois которые oublier подсказывают, и comment я ça se узнаю, passe. можно любую, в общем. Ici. À Есть gauche, деньги, d'accord. он сказал, À gauche. покупай хоть Porsche и води. Любую машину можно водить. Avance un petit peu. Вот так вот. Variance. Так что Voilà. сегодня мы поедем еще, я свожу вас в Ici, ça ДАКС. va, Я ему ici, сказала ça va тоже про авторут, Ça va. Ici, чтобы ça va, мы oui, не ici, ça va. выезжали. И он меня J'ai pu вывез aller, на да. авторут. Ла, То есть ла, поездили мы сегодня по автодороге. Hop là. C'est 110 Merci. скорость, но я 110 там не добивала, там 105 я боялась ну, превысить. Потому что мне, как для водителя нового, на автодороге только 110 километров разрешается максимум. Вот, поэтому и такое, в общем, достаточно интересно. Так. ouais, tourne. Tourne, là, tu accélères. tourne. Et maintenant accélère. Ouais, c'est ça. Ага. Так, так, Allez, roule, n'aie pas peur. так. Да, вот видите, тут я эти и виражи D'accord. делала, и все это вот Мгм. тоже так. Tu accélères un petit peu. Мгм. Ouais, c'est Oh, bon. pardon. Doucement. Oui. Ага, машина, знаете, Zéro. что там делала? Tu vas Ага. très bien. Bouge Как pas les mains, умная, ça va. как-то Mais запикала, j'ai что regardé пора juste сделать le ГОС, потому Moniteur что de vitesse. Oui. особенно на автодороге Et tu te это. fais comme quand on copie à Потому l'école. что он мне сделал Да, другой да. вираж, ну как бы когда скорость быстро переходит. Вот это, кстати, аллея, которую посадил Наполеон для того, чтобы Et le прохладно Bretagne, было, чтобы И прятать c'est свои Наполеон fait войска. pour ça armée. Удивительно. Я уже когда-то рассказывала, покажи, снимала вот видео про Cette эту platane, elle аллейку. est- Может elle est быть, это vite было faite. зимой, а вот вам Je sais pas. летом. Да и летом, наверное, Là-bas, les снимала, cours, но ils sont просто anciens, hein. сейчас вот во время поездки как раз вам эту аллеечку сняла. Это вот по дороге уже как бы ко мне в ДАКС туда. Я ехала на работу. И вот видите, сняла вам. И интересно, там вы увидите Ici. тоже уже движение в этих красных Ah, галстуках, tu n'es pas droit sur toi красно-белых ici, non? одеждах. Ah oui, Ok. oui. Но мне сегодня совсем понравилось, потому что Ça c'est quoi? ну, как вождение, потому что все смелее я вожу, все как-то вот. Roule, Но он roule тоже d'autoroute? сказал, что вот видишь, ты поехала в этот город, Accélère. Ah bah ouais. а 100 потому kilomètres. что Ой, знаешь мама, дорогу мама. и совсем как бы не растерялась, и Он правила-то те же, которые, Fort, vas-y, on y ну va à как fond. бы и там, Enfant, где я живу, где мы водили, catastrophe. Rétro, clignot. они одинаковые, да, но получается, что Ça va, ça va. да, на автодороге еще как обгонять, конечно, надо было еще подумать это все, да, Oui, oui, oui. вот, но Tu sens que c'est plus sensible. Ah ouais, ouais, ouais. все приходит, конечно, с этим, с опытом. Придет и ко мне с опытом. Я поэтому тоже вас C'est ça здесь qui m'a fait оставлю. peur. Et je на моих автодорогах. Ouais, mais Я là, parce que понимаю, ça va что, tout может dans le быть, même это sens. видео не Alors, очень au rond-point, интересно tu vois, on arrive кому-то, tous dans tous les sens. но Ouais. я сняла Да, кому-то, tous и интересно dans le même будет sens. смотреть наши места. Машуне будет интересно смотреть деревню. J'ai pu ici aller Вот, sur и 10. это, и как бы вот Ага, c'est juste немножко, 80, c'est pour как poids раз я lourd. проехала Alors, мимо Которая своей школы. Та дорога, которую, вы знаете, я si tu должна roules à буду 105, теперь 106, 107, ездить, ça ne dérange pas. D'accord. Ok? Mais Ah. pas d'excès de vitesse, Каждый pas plus de день. 110. да, на Окей. работу, Ой. когда буду ездить. Sinon, prison. Да, кстати, предложение-то, которое мне предложили тоже, Ah, comment? там меньше Moi, je часов dirais, elle ne m'écoutait pas. Oui. сопровождать Elle connaît pas Londres, c'est ребенка, pas но ce que это ça в fait. другом городе, это ТОС, это возле меня, он даже ближе. J'ai Но dit сюда plusieurs fois, elle a обязательно нужна машина. В ТОС в этот не ездит автобус.
То есть это точно. C'est Я pour toi. обязательно C'est les voitures схожу. récentes. Ah, Et là, это- t'as fait un écart comme ça. Франс Трамвай, это когда вот Donc, elle dit, вы arrête-toi, вместе te со reposer своим un peu. любимым Bravo, quelle voiture поговорим, bien. насколько Elle a нужна ли pensé там moi машина que или vous как, commencez à dormir. каким образом Merci туда. voiture, non, c'est Это там moi. есть этот колледж. В этом колледже нужно сопровождать ребенка. Ça, Это, c'est bon конечно, système, будет oui. одного C'est vraiment сопровождать, bon это легче, но, знаете, тоже как бы страшновато менять коллектив. Я столько уже определила. Ну, в общем, не знаю. И хочется пойду, поменять да, и да, меньше говори. 10 On часов. peut prendre passager. Но мне кажется, это все равно легче и одного ребенка сопровождать интереснее, чем... Ну, легче. Не то, что даже интереснее, но 100% Moi, j'ai легче. droit à doubler. Il t'embête Вот. pas, lui? Ну, там 26 часов. Non, bête. T'aimes bien, Хотя у ouais. меня 30, ну какой там? J'ai doublé. Странно. 26 это на 4 часа всего, но это в Tu peux, неделю. là, ou tu peux pas? В общем, такое. On ne peut pas parce qu'il y a trois Вот. voitures. Как по мне, так это лучше вот меньше, но Roule. Ah, j'ai commencé à regarder la voiture. все-таки Et là, как-то t'as dit, il y a trois полегче voitures. было Maintenant, бы. tu peux y aller. Посмотрим, спросим. Но я просто, я же говорю, я не знаю. Туда, мне кажется, обязательно на ту работу Tu peux, et нужна j'ai dit, машина. А ее T'as пока accéléré. нет. T'as А mis tout le сентябрь parce que вот-вот-вот. regarde, il est trop loin maintenant. Может быть, Ah. в будущем потом D'accord. Ok? точно так же Ah, c'est à перейти. cause de ça, d'accord. Voilà, Ну voilà. ладно, посмотрим. Надо поехать будет Attention, elle arrive. посмотреть всё-таки, Tout le monde поговорить attention. прямо с ним. C'est vous? Oh, Léna. Потому что в этот тост À добираться 110 как? voitures. Может быть, они просто не написали машину? C'est que je suis au Потому réseau du что sol. здесь, само собой, разумеется, да, Pas bonne idée. что у каждого есть машина. De toute façon, même si И on да, va en кстати, prison я ensemble, ехала c'est pas дорогой la той, Ah, которая mais je sais pas comment ça se Много passe en раз. France. En Ukraine, non. я вам снимаю, когда Oh, еду там в non, магазин. non, pas ensemble. En France, Да, je ne а sais pas. это вот я Je pense уже que c'est прям séparé. ехала сама за рулем. Il y a prison de femmes, il y a prison de hommes. Вот так вот. Так что я вам похвасталась еще вот этими вот перспективами поменять работу. Оно загорается, но я почему-то не знаю, я почему-то... Это жара, это все... Normalement, ça Я c'est почему-то в каком-то mon- страхе, в каком... Я вот как Comment ça представлю s'appelle вот ça? это вот Endroit выходить de на travail. работу в такую Oui, жару. je sais. Ага. Это ж мы выйдем 20 Понятно. какого там, Ага. 24-го, Солидар, 23-го, это ж там будем это таскать, убирать, перебирать, выкидать, вот эти всякие, смотреть книжки, вот это туда. Ну, в любом случае это будет жарко. Никаких кондиционеров. Вот это вот, смотрите, сколько раз я вам снимала вот этот вот ДАКС. Это я пропускаю автобус. Полюбуйтесь. Ага, attention au Ouais, trottoir. parce que eux, ils vont pas Вот. se pousser. Doucement, ouais. Кстати, много на дорогах у нас про свете вот ходят уже в этих галстуках, раздетые в красных. Один залез вот туда прыгает. Я говорю, как может ребенок? Ну это же убьется. Это же утонул же. Был же случай, наш украинский Или ребенок поверь, утонул за шариком. Она быстро, она холодная, c'est очень très быстро эта речка. Быстро затягивает, по ней Parce que c'est когда-то dangereux, ça, Ваня. деревья сплавляли. Mais c'est vrai. Ой, ну в общем такое. Ребенок туда залез, ну как ребенок, подросток вот это или молодой человек, они, знаете, много выпьют этого пива, набульбенятся и И сирот потом, варят. конечно, прыгают, жара. Ah, gauche. Потому что на самом деле пишется 28, но на улице 36 я шла, это ад, 40 градусов. Ну, слава богу, вот тоже Танечка как-то говорила, что отвезли меня домой потом. Вот видите, все в этих галстуках, вот такое. Они здесь в красное с белым, но Écoute-moi. точно такое же, если честно. Как сказать, тут абсолютно такой же, ну, карусели, просто их больше здесь. Здесь, в этом городе, вот за 5 дней миллион человек бывает на этом празднике. Миллион человек, представляете? Вот. Ah, mais je sais. А вот C'est как maman, раз я et je sais, проезжаю c'est мимо plus моей important que notre школы. école. Je- Вот, поэтому все места, конечно, мною обхожены, On avance? обнюжены. Tout droit. Tout droit. Я даже увидела ребенка, который ходит в нашу школу с родителями. Вот. Тоже, видите, даже этот жиротуар, он, ну, круг этот отгорожен, потому что, чтобы не писали много, не А parce que cette это. mission, Oh là, c'est à toi de faire attention. Eux, ils D'accord. sont bourrés, Вот. regarde. ага.
Это просто околицы, там, где улицы открыты, потому что, вы же понимаете, весь центр, вот там, где очень много города закрыто, ты не проедешь туда. C'est mal école, Большие площади городские, они просто закрыты из-за того, что вот идет праздник. Et j'ai oublié, Guillaume. Смотрите, как я вас вожу теперь самолично. А это вот этот вот мы едем в сторону Сан-Поле-Дакс, там, где я все время гуляю. Мы даже будем проезжать озеро, где я с вами все время гуляю. Это вот сюда, сколько раз мы проходили, я сюда хожу на работу вот с этого, с вокзала, и мимо вокзала проедем. Все места, которыми вы со мной ходили, а сейчас этими местами мы едем. Так что вот так вот я. Ну, смотрите тоже, за 1,5 часа вождения я съездила туда и назад, то есть нормально я управилась туда и назад. Ну, то есть действительно, если нормально ездить, вот так вот можно добираться. Понятно, что у меня будет чуть-чуть осторожней, поэтому я не 20 минут буду ехать, ну пусть там даже 40 минут на машине. Ну 30, может 35. 35 минут пусть. Даже 40, пусть будет 40, но все равно это ты сел и ты поехал, когда тебе угодно. Это даже на 11:30, даже я могу без 10 выезжать, без 10 11, а не так, как я бегу, ну пусть без 15, да, немножко раньше надо приехать на работу, а не так, как я бегу на 10, там автобус жду, он не приезжает, смотрю, когда он приедет, нервничаю, это на вторую смену. На первую это все равно рано вставать одинаково, зато потом нигде не гулять, не ждать. Вот смотрите, я еду по дороге к вокзалу. Вы представляете, сколько я жду? Я же заканчиваю в 2:15, и потом жду, пока мой любимый закончит свою работу в своем бюро. И гуляют там себе возле этого, возле озера. Потому что это автобус едет только тоже в 17:30. Один в 1:50, ну а я в 2:15 заканчиваю. Я на него опаздываю. И следующий в 17:30. И вот и все. И получается мне столько гулять, а это я смогу домой ехать сразу в 2:15. Сколько времени, как моя жизнь все-таки улучшится. Поэтому я и говорю, я когда делаю, это тяжело. Все лето мне оно как проклятие какое-то. Почему? Потому что это сюда-сюда, это, наверное, первое видео должно было быть, которое... А, нет, это после вокзала, да. Да, это после вокзала, нормально, Сан-Поле-Дакс. Вот, вот это вот проклятие мне было, которое вот я все время в депрессии, не могу нормально никуда поехать. У меня вождение непонятно когда, то в среду, то в четверг. У меня то в среду был французский, то стал понедельник. И вот у меня в каждую неделю 2 дня выпадают вот на эти. Я не могу никуда поехать, другие дни я копаюсь. То есть фактически у меня вот как бы все... Я говорю, я не смогла отдохнуть, я все время... Но когда я учу своего сына, я все равно говорю, понимаешь, если бы я этого не сделала, просто пролежала, поехала куда-то, отдохнула, я бы не пошла вперед, я бы не смогла улучшить свою жизнь, как бы там ни было, это во мне останется. Я буду водить машину, и моя жизнь будет лучше. Я не буду зависеть от автобусов, я не буду зависеть от еще чего-то. Это большой супер, это усилие, сейчас неудобно. Иногда часто нападает, я же говорю, некоторые думают, что они больные, а я думаю, что я здоровая, но на меня такие вещи бывают нападают. Я говорю, постоянно боюсь, я нашла у себя какой-то там, сейчас прям и разговаривать не хочется на коже, особенно у этого моего онкология кожная, вырезали этого преподавателя, и все. И я увидела у себя, что похоже, разросшуюся родинку, все. Я уже сдохла. Я сдохла, вот это все на том месте сконцентрировалось. Теперь мне надо смотреть, насколько она будет расти. Растет, не растет, как попасть. То есть я фактически и не живу. Очень много страшно. И тогда, я ж человек-артист, я начинаю развивать. О, Господи, я столько мучилась, я не делала, что я хочу, а тут вот я могу умереть, а тут все, зачем, почему я вот это мучилась, я шла, я могла целое лето, 2 месяца,
начинаю выть вот это, да? Что ты могла вообще прекрасно их провести. Вот сейчас, кстати, мы будем подъезжать к этому Лак-до Кристус и бюро моего любимого проезжать. Вот, я остановилась как раз напротив, куда я гуляю, пожалуйста. Вот, поэтому, да, у меня такое... Reste sur la route. Ça, c'est pour les bus. D'accord. Ouh là là. Combien pionniers, c'est beaucoup. Reste. Tout le monde fait photo à Вот, у côté меня, d'Axtu. видите, вот такое вот C'est всё touristique. время. Это что-то перепуталось, видите, я почему-то, ага. Это вырванное было видео А как не раз, льёте, Дида, писать? оно неправильно. Там мы уже Лак Пол Кристус Дакс. проехали, а здесь еще Elle est в Даксе вот эту Ici, проезжаем. et le- Voilà. Как ее, станцию, которую я тоже не раз снимала, и вот эти вот пионеры проходят, ну я их называю в нарядах, эти все туристы. Так вот, есть всякие страхи, они Ну, тебе вы потом же нашептывают, я не знаю, что делать, я не знаю, у меня нет никаких ни антидепрессантов, ничего. Я уже даже иногда думаю, может попросить, потому что вообще в таком угнетенном состоянии вот бываю, не видеть никого, не хочу не выходить, сижу в своих страхах. Я не знаю, как это называется, то есть я знаю, что это фобии, вот, да. Мне и говорили после моей онкологии, что каждый раз только что-то будет похожее, где-то что-то болит, я все, это онкология, это все, ну как бы от этого не избавиться, но оно мешает жить, конечно. Извините за то, что поперепутывано все, ну ничего. Ничего, поэтому, девчонки, но если ты остановишься и будешь думать, что оно мне не нужно, нужно идти вперед. И всегда себя, которую вчерашнюю, побеждать. Ты победишь себя вчерашнюю, неизвестно. Ты и так можешь умереть, и так умереть. Но так, во всяком случае, если ты вдруг останешься жива, то у тебя улучшится качество твоей жизни. Все-таки ты станешь свободнее. Я говорю, это какое чудо. В 2:15 закончила и поехала домой, да? Не сидишь, не гуляешь. В машине всегда есть кондиционер, не ходишь по этой жаре, которая... Ой, это я знаю, что Танюша, она водит уже давным-давно, так она меня понимает. Для меня это ново, потому что меня только возили. Мне не надо было. У меня был муж в Украине, который возил, машина, да, и совершенно не нужно было в Киеве, там, я же говорю, эта машина, только проблемы, потому что много пробок. И оно как бы мне... Я ездила на метро там и на маршрутках, допустим, на работу, а потом просто рядом нашла работу и ходила пешком. А в деревню, на дачу, конечно, муж подъезжает, пипикает, все. Такси на Дубровку, на Шубровку прибыло. Вот и все. Et toi?